Это программа «Актуальное интервью», в студии Иван Лазаренко. Насколько современная молодежь активно использует свое избирательное право, как современные технологии влияют на политический и выборный процесс. Молодежный парламентаризм – это игра или школа кадров? Об этом и не только мы сегодня поговорим с гостем в студии. Это заместитель председателя Центральной избирательной комиссии Республики Саха-Якутия Александр Власов. Александр Васильевич, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, на днях прошел автопробег по заречным улусам республики под названием «Наша Родина Россия», который проводил Центр избирком. В ходе этого автопробега выяснилось, насколько сегодня современная молодежь интересуется выборным процессом и насколько избирательно активна. Нужно сказать, что это часть нашей комплексной работы по правовому воспитанию населения. А в этой работе мы самое большое внимание уделяем работе с молодежью. Есть всероссийский праздник, это День молодого избирателя, он приходится на 3 воскресенье февраля. Мы определились, что не только одним днем ограничимся, а по сути своей эта работа будет протекать у нас больше, чем месяц. И вот завершающим крупным мероприятием был этот автопробег. А перед этим мы, начиная с 15 февраля, встречались с молодежью в различных коллективах. В основном это школы, это учебные заведения. И, конечно, мы проводили различные формы выездные. Вот одна из них это автопробег. Это 6-й раз у нас проходит такое крупное и большое мероприятие. Мы охватываем различные группы районов. Нужно сказать, что были у нас выезды и в Южную Якутию, были выезды и на запад нашей Якутии, в Вилюйскую группу районов, ближайшие улусы нашей республики. И вот мы сейчас охватили Мегино-Кангаласский, Чурапчинский, Татинский и Тампонский район. Конечно, это замечательное и интересное мероприятие, где мы узнаем интересы нашей молодежи. И, конечно, главная задача это то, что это либо уже сегодняшние избиратели, либо это будущие избиратели, это привить им желание принять участие в выборах как активная позиция, и поучаствовать в пассивной форме, это значит выдвинуться на какую-то должность, выдвинуться на главу муниципалитета, можно и выдвинуться и в депутаты и поселенческого, и районного уровня, а с 21 года участвовать и в процессе выборов в государственной власти. Не секрет, что сейчас в последнее время все больше и больше молодых людей идут в политику. Какие мотивы преобладают? Зачем? Безусловно, политика – это концентрированное выражение экономики, это возможность проявить свое «я», и молодые люди активно участвуют в этих процессах. Хотя мы должны сказать, что сегодня на уровне различных органов власти у нас не так много молодых людей, которые представлены в депутатском корпусе. Измеряется это несколькими процентами, в отличие от прошлого периода времени. Но альтернативность выборов, она именно к этому приводит. Поэтому я думаю, что наши молодые люди, они для того, чтобы принять участие, должны и в иных формах общественных формирований, которые сегодня у нас имеются. Допустим, если говорить про выборные процессы, которые проходят у нас в республике, сегодня у нас очень заметную роль играют общественные наблюдатели. Вот когда у нас проходили выборы главы, президента Российской Федерации, практически половина молодых людей, которые были общественными наблюдателями, это были молодые люди. У нас имеются еще и члены участковых избирательных комиссий, те, кто имеет право представлять те или иные политические силы. Поэтому партия у нас сегодня активно выдвигает на этот уровень. Это тоже молодые люди. И вот у нас выборный процесс, он происходит постоянно. И вот буквально в январе, феврале и вот сейчас в марте у нас прошли несколько выборов. Там активное участие принимают молодые люди и избираются и депутатами поселений, и главами те люди, которым нет 35 лет. И вот интересно, что есть различные формы объединений, допустим, молодых глав администрации, тем, кому нет 35 лет, они очень интересную роль играют в нашей жизни республики. И поэтому
безусловно, если говорить вот про эту часть, про выборный процесс, участие молодых людей, оно необходимо. И вот эта школа постепенного роста, она должна привиться к молодым людям. Ну и, конечно, очень серьезную роль играть должны общественно-политические силы в жизни нашей республики. Вот, пользуясь случаем, я бы хотел обратиться к нашим политическим партиям многочисленным, которые могут выдвигать молодых людей на различные уровни, значит, и не только власти, а вот и участие опосредованно, это помогать и содействовать политическим партиям в проведении выборов. Ну и интересно, что сегодня вот молодые наши люди, тот, кто имеет желание, они, заявившись, а у нас вот эту большую роль при выборах будет играть общественная палата, заявиться как общественные наблюдатели для того, чтобы понять и процесс выборов, ну а дальше уже определиться о своем роли и месте. Но самое главное, чтобы эти молодые люди приняли участие и пришли и проголосовали за тех достойных кандидатов, которых они считают нужными для нашей республики. Ну вот что касается, может быть, политической карьеры, как вы считаете, сейчас проще или все-таки в советское время молодым людям, желающим себя проявить на этом поприще, было проще? Ну, система власти, она меняется. Мы говорим сегодня о многопартийности в той жизни, в которой мы осуществляем. Значит, ну, наверное, не хватает системности работы, банка данных информации о молодых людях. Вот когда я был и трудился в такой большой общественной организации, как «Комсомол», мы активно работали над тем, чтобы выдвинуть наших молодых людей на уровень, на соответствующий уровень, значит, допустим, в депутаты. Это на уровне областного комитета комсомола мы работали, чтобы выдвинуть соответствующих ребят в Верховный Совет Республики, на районном уровне это в районные советы, ну и на поселенческом уровне наши молодежные организации тоже играли роль для того, чтобы участвовать вот в этом выдвижении. Конечно, тогда был блок коммунистов и беспартийных, выборы во многом были безальтернативными, и тот молодой человек, который был выдвинут общественными силами, он, безусловно, становился, значит, депутатом для того, чтобы быть. Поэтому, с одной стороны, это было проще, но с другой стороны, этого молодого человека мы искали, находили, и для него это была большая перспектива. Он участвовал вот в этих больших общественных процессах, понимал эту большую роль, и если ему в жизни, значит, определялся со своим местом на каком-то политическом небосклоне, он уже шел в соответствующую отрасль, либо на общественную работу. И, конечно, это содействовало и помогало вот тому общественному росту, значит, молодых людей. Ну а что касается современности, как вы считаете, новые технологии, соцсети, какое влияние они имеют на избирательный процесс, на выборный процесс? Ну, безусловно, мы говорим опять же про выборный процесс в первую очередь. В первую очередь нужно сказать о том, что вот это для наших молодых людей, что технологии выборов, они существенно меняются. Приходят на смену вот тому ручной обработке информации, бюллетеней новые способы. Ну, вот сегодня, допустим, через каждая участковая избирательная комиссия, по сути своей, передав нам информацию о выборах, мы получаем ее и можем подвести по каким-то избирательным округам очень быстро итоги выборов. И что-то потом технически изменить практически невозможно, потому что участвует общая система ГАЗ-выборы, каждая участковая избирательная комиссия через QR-коды отчитывается перед ними, и сразу эта информация поступает в общую систему избирательного процесса Российской Федерации. И объективность вот этой информации, она уже, как говорится, ну, твердо, ее невозможно поменять. Ну и, конечно, значит, возможности голосования, которые сегодня тоже идет электронное голосование, это очень серьезный процесс, который меняется. Ну и я хочу сказать о том, что уже в этом году, в сентябрьских выборах, ну не у нас в республике, а в Российской Федерации будут применяться уже, значит, избирательные участки для электронного голосования. То есть, если ты заранее заявишься, ну вот у нас одна из форм уже была, голосование по месту нахождения. И вот если ты заранее заявишься на этом избирательном участке, уже, значит, ты сможешь электронным способом проголосовать. Ну а в дальнейшем, значит, ну, безусловно, это требует очень серьезного внимания к тому, чтобы эти процессы происходили, ну, найти способы, чтобы невозможно было какие-то подделки сделать. Это дальнейшее вообще электронное голосование через личный кабинет или какие-то иные формы. Но
Ну а говоря о соцсетях, ну, сегодня очень мало регулируется это законодательно, и мы видим, что различные формы работы через соцсети, они дают очень серьезный эффект. Это не считается в большинстве своем, если это не зарегистрировано, агитацией. И, конечно, вот нашему законодателю предстоит очень серьезно подумать над тем, как и что это сделать. И, конечно, вот для участия в процессах электронного голосования нам нужны будут молодые люди, которые понимают, осмысливают все эти процессы, и которые смогли бы, с одной стороны, участвовать в этом процессе как контролирующие, ну а с другой стороны уже и непосредственно в процессе выборов как члены участковых, территориальных избирательных комиссий, центральных избирательных комиссий субъектов и Российской Федерации. Вернемся к нашей молодежи. Есть молодежный парламент. Как вы все-таки считаете, это игра, может быть, какая-то взрослая, или кузница кадров? И как вы относитесь к инициативе наделить молодежные парламенты функциями законодательной инициативы? Ну, прежде всего, это, конечно, кузница кадров. Я с этим полностью согласен. Ну, когда я был заместителем председателя правительства, мы активно работали по созданию и заместителем председателя Госсобрания, по созданию молодежного парламента, молодежного правительства. Но я хочу сегодня, кроме этого, сказать и о формировании молодежной избирательной комиссии. Вот если сейчас у нас проходит процесс формирования молодежных избирательных комиссий, я надеюсь, что вы выйдете на сайт нашей Центральной избирательной комиссии, посмотрите, но и обращаюсь опять же ко всем нашим общественным организациям, учебным заведениям, политическим партиям, что вы можете принять участие вот в этом выдвижении. Ну а что касается законодательной инициативы, ну, наверное, надо об этом очень серьезно подумать. Я вот сказал, что сегодня у нас различных форм общественных формирований довольно большое количество. Ну а право и возможности законодательной инициативы обладает лишь довольно узкий круг сегодня лиц, либо юридических, либо физических в лице народных депутатов Республики Саха-Якутия. Вот через этих товарищей надо работать, чтобы эта инициатива приобрела характер действительно законодательной инициативы. Ну а для того, чтобы войти с законодательной инициативой, надо отработать все вопросы, связанные с юридической и экономической, финансовой обоснованностью вот этих процессов. Поэтому я думаю, что с этим торопиться не стоит. Ну а так, это хорошая инициатива, которую можно иными способами добиваться, значит, молодежному парламенту. Ну и в завершении нашего разговора, буквально в двух словах, какой совет мы могли бы вы дать тем молодым людям, которые решили реализовать себя на политической арене? Ну, прежде всего, я хочу сказать, что нужно задаться, значит, определенными целями, принимать участие в выборах, посмотреть, как они организуются, как они проходят, то есть активно участвовать. Ну а потом пассивная роль, выдвинуться в народные депутаты различного уровня, это тоже ваша возможность. Поэтому дерзайте, думайте, надейтесь, за вами будущее. Спасибо. Большое спасибо вам за беседу. Напомню, это была программа «Актуальное интервью». И у нас в студии был заместитель председателя Центральной избирательной комиссии Республики Саха-Якутия Александр Власов. До встречи в эфире.